против агрессора, который пришел сюда. Враг должен быть разбит, и земля Абхазии должна быть очищена. Это священный долг. Ждите победу. Кадровый офицер Султан Сосналиев был одним из тех, кто в 1992 году сумел преобразовать народное ополчение абхазов в настоящую сильную армию. Доброволец, который весь свой опыт и знания военного дела использовал для достижения общей цели – освобождения Абхазии от агрессора. Мы воспитываем молодое поколение на примерах мужества, героизма, самоотдержанности защитников Апсны, таких как Султан Асланбекович Сосналиев. Время стирает многие имена, забываются люди, выцветают события и даже целые годы, казавшиеся такими яркими. Но есть имена, которые всегда будут с нами. Таким останется Султан Асланбекович Сосналиев. Наш султан. Прорвавшись через вражеские кордоны, через реку Псоу и Гагру, которая находилась в руках грузинских оккупантов, уже 15 августа 1992 года Султан Сосналиев вместе с группой добровольцев из Северного Кавказа был в Гудаутском штабе, рядом с абхазскими товарищами. Позже в одном интервью Сосналиев скажет: «В Абхазию меня позвала совесть». Как человек, возглавлявший военный отдел в созданной Конфедерации горских народов Кавказа, Султан Асланбекович, конечно, понимал, что ситуация в Абхазии приближается к открытому вооруженному конфликту. Как говорил султан, если бы не было кому помогать, тогда, конечно, никто и не приехал бы. Но у нас ситуация была такой, что очевидно было, что война случится. Это понимали многие. Вот, например, когда была попытка грузинских войск пройти через территорию Абхазии к реке Псоу. Это был символический такой поход для того, чтобы показать, что грузинская власть контролирует всю территорию. Вот первый раз такая попытка была пресечена силами ополчения, которое было создано в Абхазии. И в это время как раз приехал султан, будучи уже председателем вот этого комитета, о котором мы говорили. Мы поехали тогда на границу, на Ингур. Он осмотрел все и сказал, что вас ждет война. «Рыцарь Кавказа» – так назвал свое стихотворение о Сосналиеве генерал-майор в отставке Вахтанг Цугба. На вечере памяти прозвучали строки, написанные накануне 60-го дня рождения Султана Асланбековича. В создании армии нашей огромную роль ты сыграл. За это с наполненной чашей здесь славят тебя, генерал. Для нас твое имя родное, его пронесем сквозь века. За подвиг и дело святое ты друг нам и брат навсегда. Вечная память. Султан Сосналиев был одним из немногих российских кадровых военных, которые тогда были на стороне абхазских ополченцев. Рядом с ним в Абхазии тоже было не так много профессионалов. В первую очередь это блестящий военный специалист, герой Абхазии генерал Сергей Дбар, а также герой Абхазии генерал-майор Владимир Аршба. Первоклассный летчик стал стратегом и тактиком нашей победы. Мы все прекрасно помним мартовскую неудачу. А вот уже план освобождения Сухума разрабатывался конкретно Султаном Асланбековичем, Сергеем Платоновичем Дбар. Это принесло свой успех. Это действительно так. Здесь Вахтанг Цугба вспоминал, как ехала делегация на 60-летие Султана Асланбековича. А я вспоминаю его 70-летие в 2012 году. Наш долг не только помнить этих добровольцев, вот многие сидят здесь, многие уже ушли после войны, и чтить их. Наш долг, чтобы там, откуда они приехали, тоже знали, кто они и что они. Здесь сидят все, в основном, кто знал этих ребят. А я бы очень хотел, чтобы здесь было больше молодежи. Потому что прошло 30 лет. Потому что родилось целое поколение, для которого это вчерашняя история. А мы, к сожалению, очень мало делаем все вместе для того, чтобы эта история была постоянной. И чтобы наши молодые люди и все граждане Абхазии сегодня, завтра и послезавтра знали, кому мы обязаны этой победой. И нашим ребятам, конечно, но и тем добровольцам, которые пришли,
отвоевали здесь. Умелые действия генерала Сосналиева по командованию войсками, которые штурмовали Сухум, привели к тому, что 27 сентября 1993 года город был освобожден от грузинских захватчиков, а через 2 дня произошло воссоединение Западного и Восточного фронтов, которые вместе двинулись к государственной границе Абхазии по реке Ингур. Народ с первого дня войны был твердо уверен в той победе, которая наступила и которую мы будем праздновать 30 сентября. Это была большая поддержка для всего народа Абхазии, и мы стали уверены в том, что победа будет за нами. Надо сказать, не все жители Абхазии сразу определились, что делать, а он, как доброволец, пришел сюда, и, как вот здесь показывали, еще в самые тяжелые времена 93-го года сказал нам: ждите победу. Спасибо, Султан. Победы мы дождались. На вечере памяти присутствовали родные и близкие Сосналиева. Супруга султана Асламбековича, Любовь Сосналиева, рассказала, как он собрал вещи, прихватил кожаную летную куртку и со словами «просто пойду и узнаю, что там, ушел». О том, что супруг в Абхазии в самом горниле войны и уже назначен начальником штаба вооруженных сил Абхазии, ей сообщили родственники, которые услышали новость по радио. И, как говорит Любовь Сосналиева, спустя время думаешь, что когда человек уходит из жизни, какой же он несчастный. Но потом понимаешь, что можно прожить по-разному и 100 лет, и 66, как он. Видимо, султан сделал все, что нужно было за свой период жизни. Разве несчастным можно назвать человека, который добровольцы пришли с ним, ребята молодые, не подводили его? Если только Руслан, потеряв ногу, он отрезал ее, остаток этот, закопал, вернулся, сделал протез, вернулся и воевал здесь. Разве он несчастный, если рядом с ним был такой доброволец? Разве он несчастный, если матери Абхазии после мартовского наступления пришли к нему и сказали: наши дети лежат на нашей земле, давайте дальше воевать, давайте дальше освобождать землю? Разве он несчастный, который здесь обрел многих своих абхазов, которые стали ему братьями? Сергея Платоновича, который от начала до конца был с ним. Или Терзыва Глыбека, как мы его называем, Инвера, который день и ночь был с ним. Разве он несчастный, если по сегодняшний день, меня встречая здесь в Сухуми, люди подходят ко мне, которых я не знаю, кто они, я просто знаю, что они абхазы, обнимают меня, целуют. И когда я на них смотрю, что, может быть, я вас не узнаю, они говорят: нет, вы нас не знаете, но я знаю, мы знаем вас. Это не ко мне уважение. Это уважение, это тень уважения от султана передается мне, передается народам Абхазии. Народом, которого я также безмерно люблю, как любил и султан. Герою Абхазии, генерал-лейтенанту Вооруженных сил Республики Абхазия, кавалеру высшей государственной награды чести и славы первой степени, славному сыну Абхазии и Кабарды султану Сосналиеву исполнилось бы 80 лет. Для нас твое имя родное, его пронесем сквозь года. За подвиги дело святое, ты друг нам и брат навсегда. Сария Гварацхеля, Михаил Братухин, Роберт Ломия, Сергей Каджая, Константин Парулова. Абхазское телевидение.